Всем привет, мои дорогие друзья, с вами мистер Санчес. И сегодня я с папиными друзьями на природе. Да, ничего себе так, природка. Ну, сейчас я паркурю по камням. Тут со мной тоже маленький Санчес. И сегодня я не знаю, что мы будем делать. Но сегодня, я думаю, будет развлекательное шоу. Так, Санчес тут у меня за спиной. Ой. Так. Ну, а как вам такое? Да, там наша территория. Да? Тут мы как бы, ну, не знаю, что мы тут делаем. Вот шашлыки жарим, хабаем их и кормим собачек объедками. Да. Ну вот и шашлычки сами. Вот наши все родители. Сейчас попадет. Папа. Сейчас Ну, а попадет. сейчас мы идем к озеру. Да, и мы сейчас идем к озеру. Я уже сказала, да. Так, блин. Так, вот там у нас лодка идет. Быстрее! Что? Нет, аккуратно. Тут вот, сами видите, ненадежно. Так, ну давай. Смотри, не поскользнись, тут, блин, скользко, ребят. Тут скользко, реально. Лодка. И вот наша лодка. Такая маленькая. Детская фантазия. Меня подождите, я чуть не подскользнулся. Знаете, почему я медленно бежал? Саня, молчи, молчать. Хорошо. Молчать. Ой, ой. Ну, в принципе, у нас тут весело, но не так, как я думал. Природа есть, все очень плохо. И, ребят, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Да. Но это видео вы можете найти у меня на канале. Но в этом видео вы не увидите, может быть, ничего интересного. Но так как видео долго не выходили, я решил что-нибудь доснять для вас. Да. Поэтому мы пойдем на площадок тут нет, ничего тут. Ну, площадка там есть, но там не наша земля. Там... Ай, дождь, задолбал, он мне всю камеру замочил. И, ребята, давайте наберем на этом видео 30 лайков. И если мы это сделаем, то я выпущу новый видос с прохождением игры. Итак, мы идем. Все еще мы идем. Да, и мы идем куда-то, ну не знаю куда. Куда-то мы идем, но мы не пришли. Лады, ребята. Сейчас мы пойдем в контейнер. На площадку. Ну, возможно, и на площадочку. Ой, но я пойду на камни. Я пойду на эти камешки. Я с тобой. И не знаю, что буду на них делать, потому что они маленькие. И делать на них, в принципе, какашки. Наша маленькая. Вот, слезаем. Не, я передумал. Лучше попаркурить. Вот. Ну, И мы сейчас идем вон туда, давай. Нет, не эти камушки идем. Так, мы сейчас идем. В общем, я не знаю, видели вы эти камешки или нет, но мы идем на них. Да. Тут земля, тут проваливаешься под нее. Да. Знаешь что? Я один раз так провалился от траву. О, ребят, смотрите, жестко. Ай! Эй, помогите! Идем дальше. Офигеть, ребят. Я просто сейчас иду и проваливаюсь Я тоже. в этой земле. Ну, тут у нас, конечно, без музыки не обойтись, ребят. Да.
Оу, щет. Ага. Так. Блин, у меня камера. У меня вся камера в воде. Могу выйти. Давайте опять залезем на На эти эти камушки. Вау, они скользкие. Да, они скользкие. И вот я на камнях. Все, тебе сюда не залезай. Оп, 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 не надо. Стоп. Так, ребята. Так, сюда лучше не залазить. Вот смотри, мы тоже слезем. Оп. Так, как с мелкими тяжело сидеть. Водичка, да? Так, вот здесь у нас водится. Ну почему, я не знаю. Ладно, ребят, всем покеда. С вами был мистер Санчес. Всем пока. Камера! Извиняюсь, ребят. Почему мы так маленькие? Ребят, извиняюсь. У меня камера... Что с моим лицом? Motherfucker! У меня камеру не по-детски размыла. Фак. Фак, вот это труба. Смотрите, фак. Труба, смотрите. И чё? Ребят, я извиняюсь, у меня камера не выключается.